Привет! В этом видео я расскажу вам о своих очередных покупках из Кико. Надеюсь, вам еще не надоели такого плана видео. Это, скорее всего, будет одно из последних видео на эту тему. Итак, что же я купила? Опять сухое масло для защиты волос от солнца. Сыворотка Energy Fusion. Здесь, кстати, 50 мл сыворотки. Очень большой размер, как для сыворотки. И две матовых помады. Одна из них оранжевая, а вторая я бы ее характеризовала как грязная мальба. Что касается спрея для волос. Здесь 100 мл. У меня уже был подобный продукт от L'Oreal Professional. Um, он так же, как и лореаль, жирный, потому как это масло. Э, защищает волосы хорошо. Э, жирнит волосы, но, в принципе, это не проблема, так как если вы на море, на солнце, вы часто очень моете голову, два раза даже в день. Поэтому мне нравится эта вещь. Да, кстати, фактор э, защиты здесь... 6 вполне подходящий для такого типа продукта. Что касается сыворотки? У меня такая же сыворотка уже есть она вышла в прошлом году в какой-то лимитированной коллекции их там было три штуки. У меня есть увлажняющая сыворотка на голубого цвета мягкая хорошая сыворотка не дающая пленки на лице она хорошо впитывается практически мгновенно хорошо увлажняет лицо чего-то совершенно необычного я не заметила но хорошая сыворотка по хорошей цене отличный объем если вдруг наткнетесь советую взять что касается этих двух помад как я уже говорила, эта серия мне нравится это матовые помады они не сушат губы отличная цветовая гамма. Если вы хотите купить какой-нибудь оттенок, просто поиграться на, на несколько раз или на сезон, то по хорошей цене хорошая марка и и, и хорошего качества продукты. На этом все пока!